бачу. Ай, поганка! Новый консол загадила. Славон! О. Вот глупая! Я-то ж заяц! Ай да Роска! Ай да молодец! Такую щуку поймала! На 3 бочки засола! Роска, поехали! Городских рыбкой гостим!
О, ай да Роска! Ай да молодець! Таких волков поймав! Хороша шуба к зимі вийде. О! Ай да Роска, ай да молодец, а! Такого ворюгу поймал. Лет на 5 потянет. Да нет, карета! Серьезно вся! И печка внутри! О, ты смотри там! О, ишь ты! Хочу! Хочу! О, хочу! Ну-ка, стой! Вот. Ага. Ага. Хочу. О, хочу. Так. Ага. Хочу. Хочу. Какая шуба! Какая шуба! Как раз по мне шуба! Снимай давай! Давай снимай, тебе говорят! Ай да Роска, ай да молодец! Такого жадного господина домой прогнала. Долго он тепереча чужую шубу помнить-то будет.
У подножия Алтайских гор на маленьком-маленьком островке посреди Голубого озера жила одна лягушка. В отличие от своих соседей, готовить лягушка не умела, да и не хотела. А была она гораздо на всякие хитрости. Вот и сейчас придумала, как позавтракать. «Цапля летит! Цапля летит!» — закричала лягушка. Парик-квак-квак, парик-квак-квак. И... После такого сытного завтрака самое время подремать. А нет. Соседские лягушата расквакались. Эй вы, мелюзга! Глядите, луна на небе солнце затмевает. И вот однажды погналась лягушка за кузнечиком с кочки на кочку и оказалась в лесу. А день уже к вечеру клонится. Решила лягушка у муравьев заночевать.
Ква! Ква! 여봉 예 Хорошо в муравейнике. Сухо, тепло. Но не мешало бы перекусить. 아시가시오시오 어이 비비 헤이 Где это я? Подумала лягушка. Солнце высоко, а я еще не завтракала. Пора домой. Заходите, буду рада. Проквакала лягушка и ускакала на свой островок. Не ожидала лягушка, что муравьи до островка добраться смогут. Глаза от изумления выпучила. Я сейчас в кладовку посмотрю. В воду болтык и спряталась на дне. Ждали муравьи. Ужинать пора. Лягушки все нет. Накормить нас обещала. Кто? Соседка ваша? Брось, не бывать такому сроду. Нет запасов у нее. Возвращайтесь-ка скорее вы домой, пока светло. бабунь. Затянули муравьи пояски потуже и побрели в свой муравейник. Так с тех пор с завязанными поясками и трудятся.
А обманщица лягушка навсегда осталась пучеглазой. Козья хатка. Ну что, съел бандюга? Ничего себе! Козья хатка. Эй, есть тут кто? Ого! Стены из блинов? Эй, ку-ку! Печь из творога? Ах, как вкусно! Шагают по дорожке три чудные козы, и рожки, И ножки! невиданной красы. Мы козы! Козы Козы мы прекрасны и легки, Как стрекозы! или мотыльки. Трам-тирам, трам-тирам, трам-тира-тирарам! Ты обойди полмира, Не не сыщешь равных нам. Ты обойди полмира, не сыщешь равных нам! Трам-тирам, тирам-тирам, тирарам. Это кто разворотил наш сладкий домик, а? Вот сейчас найдем этого злодея и затопчем. Забодаем. Как это, куда это? Вы ищете в доме, а я тут. Хорошо, хорошо. Так. Ага. Ну что? Тут никого, тут никого. Наелся и убег. Чего? Тогда нужно дом латать, пока солнце не село. Мы строим не из бревен и не из кирпичей. Мы строим из блинов и калачей. И каждому понятно. Тут есть огромный плюс. На вид наш дом приятный. И на вкус. Трам-тирам, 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 тирарам. Наш домик из сыра. С блинами пополам. Наш домик из сыра с блинами пополам. Трам-тирам, тирам, тирам, тирарам. Ой. Девочки, а если этот воришка вернется? Чего? Сторожить будем. Пора тикать. Эй, девочки! Вы слышали? Спят, как убитые. Нападай, кто хочешь, объедай.
Идите, идите, девочки, а у меня ни один враг не пройдет. Ага, как бы не так, заснет через 2 минуты. Чего? Тут никого. И тут никого. Вот если б ты, коза, заснула, я бы и упек. Баю, баю, баюшки, сон сидит на краюшке. Сон сидит, аукает, козочку баюкает. Спите, глазки, спите, рожки, спите все 4 ножки. Прощайте, козы. Спасибо, домик. Ой, пропаду и видать. Ну да, хороша коза. Ни один враг не пройдет. Я тебе говорила, пусть сама теперь домик чинит. Вот и починила. Мамочки! Девочки! Девочки, уж на меня-то положиться можно. Я, если чего делаю, то делаю. Чё-то я этой козе не сильно доверяю. Чего? Вот так красавица я. Так, баю, баю, баиньки. Сон сидит на валенке. Сон сидит, аукает, козочку баюкает. Спите, глазки, спите, рожки, спите все 4 ножки. Проснись! Проснись, дуреха! Да, положились. Девочки, да я только чуточку прикрыла глаза, и все. А в стене не хватает одного блина. Никакого от вас толку, дурехи. Сама сторожить буду, а вы работать идите. Идите. А что можно доверить старой глухой козе? Ничего. Баю, баю, баиньки. Сон сидит на валенке. Валенок качается. Глазки закрываются. Спи, глазок, и спи, другой. Спи, дружочек, дорогой. Попался, прохиндей! Девочки, да это же мальчик! Не мальчик, а дикарь какой-то. Не бодайте меня, кошечки, я не хотел! Нет у меня никого, и дома у меня нет! Я не ел, не пил 3 дня, а вас, рогатых, испугался! Простите меня и пустите к себе жить! Я вам помогать буду!
теперь его еще и жить пусти. О, разбежались. Залатай сначала дом, чудовище. И уходи, пока кости целы. Что ж там и так с детенком-то, а? Что это они, бандиты, задумали? Звать-то тебя как, герой? Василек. Хороший мальчик. Оставайся у нас жить. Есть на лугу цветочки, есть над трубой дымок. И есть у нас дружочек. Отважный Василек! Живем теперь мы вместе, живем, не зная лет. Жуем блины на ужин. И в обед. Трам-тирам, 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 тирарам. Ты обойди полмира. Не сыщешь равных нам. На столик из сыра с блинами пополам. Трам-тирам, тирам, тирам, тирарам. Приходите в гости. Стой! Вот же он! Ну! Держи! Уйдет! Давай, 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 давай! Ну! Вот, ну! Вот он! Ну! Давай! Эй, кто здесь? А никто? Хоть свет зажгите! А? Я попросил бы. Вы все-таки в гостях. У кого в гостях-то? Вот хамье. Сами сначала представьтесь. Кто такие? Охотники мы. Да. А ты кто? Я на охотников охотник. Лесной, бродячий великан. Звать меня Марьян. Мне уже 1000 лет, и вы у меня на обед. Первое, второе и третье. Подожди, а какая такая я обеда? Эй, можете договоримся? Да. Не хотите на обед? Нет. Нет. Да. Ну тогда рассказывайте мне сказку про зверя какого-нибудь. Ну только чтобы я не догадался, про какого. Не догадаюсь — отпущу. А догадаюсь — проглочу. Ну как, согласны? Да. Ну давай ты. Я тебя первым поймал. Это история старинная про зверя, что у нас в Эстонии водился. Ну, зверь был как зверь. 2 такие лапы, 2 сякие, уши, хвост, как положено. Вот только нервный очень. И трусливый. Боялся всего.
хоть шороха, хоть тени. В конце концов, надоела ему такая жизнь. Одно ж мучение. Вот набрался он смелости и поскакал к морю напрямик. Решил он утопиться с горя, раз только он всех боится, а его никто. А там на море простор, барашки белые на волнах. А то есть не парашки, параны. Нет, овцы это были. На пляже. Посмотрел зверь, как его овцы испугались. Это они что, меня что ли испугались? Это из-за меня все? И давай хохотать. Так зверь хохотал, что все зубы у него выпали. Только два так и остались спереди торчать. Так это ж бобер. Ну точно, про бобра сказка. А вот ты нет, не укатал. Что? Как? Я не угадал. Нет. Ну ладно, следующего, наверное, точно отгадаю. Давай, рассказывай. Хорошо. А у нас в Китае такая же зверя жила, только с очень длинным хвостом. Прямо самым-пересамым длиннющим. Вот и какой. Сяуши? Таким-то хвостом можно было много хорошего сделать. А он им только хулиганил. И вот увидела как-то зверя, что черепаха какой-то чудной заморский овощ вырастил. Тут же захотелось попробовать. А не может, далеко, никак не дотянуться. Да.
решила зверя, черепаху, обмануть. И стала дразниться, что детей у него больше, чем у нее. Только черепахе не поверилось совсем. Так у меня их 100 тысяч миллионов, соврала зверя. А у тебя сколько? Вон они все в воде торчат. А давай-ка я их посчитаю, а? Пи, я, сам, ти, бай, лил, ки, ба, жил, ши. Так и осталось зверя за свой обман с коротеньким хвостом. А, так это хомяк, да? Нет, не хомяк. Опять не угадали. Ладно, посмотрим еще кто кого. А ну давайте третью сказку. О, и в наших лесах этот зверь жил, только любопытный слишком. Очень он любил чужие разговоры подслушивать. Шел он, значит, как-то по лесу, и вдруг слышать. Лось с лосихой, волшебники лесные, промеж собой решают, как зверям рога раздать, чтоб по-честному. Эти оленю, пущай волков пугает, а то совсем обнаглели. Хе-хе. На другие медведь позарился. Только зачем ему? Он же и так в лесу самый сильный. А вот жуку они в самый раз пришлись. А третий рога... А третий рога наш проныра мне, говорит, отдай. Расстроился лось. Тебе-то зачем? Ты ж бегаешь быстро, от любого врага убежишь. А он не хочу больше бегать, новую жизнь начну с рогами-то. И побежал на радостях в лес. Новую жизнь, значит, начинать. Да, видать, не всем рога-то впору. Хоть и жалко дурачку расставаться с ними, а пришлось, потому что он не лось. Рога, они ж для смелых,
а для трусишек любопытных ухи длинные. Так что все по-честному и образовалось. Осел! Ну, с длинными ушами кто? Слон! Осел! Не угадал, Марьян? Да. Все 3 раза ошибся. Отпускай нас, как обещал. Ну, прощавай, Марьян. Зайчан. Да. Ну а ты, косой, понял, про кого сказки-то? Кто ж это был? Зубы, хвост и уши. Моя